А вам только предела одна. И вам что, трудно стало? Чего? Я... Подождите, вы меня с кем-то перепутали. Привет. Да что меня перепутать? Если губки да то я... <prompt> да. А, а в России... Не должно быть. Хоть ты направо, хоть ты налево. Я по-всякому. <amplifier> Да, да. Тебе всяко, по всякому тебе надо. надо взять. В Германию там в ту сторону Я нахожусь в Кривом Роге. А ты из Кузбасса? Да, да, из Кузбасса. О чем поговорим? О чем поговорить? Ну чем я тебе сказал, что у нас вообще таких как бы, ну нет, да? Ну может быть есть, конечно. Подожди, но... кого типа. У вас нету. Но я тебя э, спешу расстроить, есть. У вас вся страна такая. Потому что вы поддерживаете так званое СВО. Не распространяются такие вот как бы лозунги. Среди всех наследие. Ну, как в Америке. Позиция открывается Но новый нет. летний аттракцион «Дайвинг на крейсер Москва». Там вы можете ознакомиться с наилучшим крейсером с России, который сейчас является пристанищем для бычков. Нелли, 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 что шо, шо Что при... происходит, Нелли? Дякую. Ты, ты все услышал? Все услышал. Я, я, я почти, я почти подумал, что я тоже... Ну, так и ты, да. И ты тоже, да. да чуть, чуть да. Ну, ладно. Чуть-чуть не хватило. Ну, не хватило, не хватило. Да ты не чуть-чуть. Я... Да, ты не чуть-чуть. А почему, страшнёшься? Да. да. Ха-ха-ха. Я... <реклама> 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 Подожди, зайчик, а ты это, ты, ой ой, эм, слушай, а ты поддерживаешь ваше так званое СВО? Бубочки мої, тепер стріми будуть в резерві. Тож залітайте на наш канал Шабля КР Резерв, щоб не пропустити стріми. Підписуйтесь і дитякайте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли почався стрім. Тому що тіньовий бан дуже погана штука. Все, всім гарного перегляду! Нет, да, да, это да, это да. Ну, значит, ты вот тот, вот самый, вот на букву П, а что, самый, этот, колерованный прям. Что просаживай, я поддерживаю. А что ты мне там говорил про Бомбас 10 лет? А что там было? Что происходило на Бомбасе? Почему-то они должны по-украински заговориться. А почему если что по а это что не... э, Боже мой, что ты это? Э, возьми себя в руки, давай о чем-то поговорим. Давай. Ну. Давай. Да. Сейчас я, я у тебя спросила, а что в Бамбасе происходило? Вот ты сказал Бомбас 10 лет. Что ты имел в виду? Ты о чем? А ты спросила? Это ты спросил. Это ты спросил. Или ты спросила. Или, или ты? Я именно про тебя хотел. Или я? Или я? Ты или ты? Ты спросил? Или ты спросила? А, а. Спросила. Да. Спросила. Да. спросила. Ла. Есть? Ла. Разница есть? Разница Ла, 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 -ла. Мы, ла. Ла, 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 Глядя на тебя. Я бы ни о чем Тоша не сказал. <свят> ну, потому что я из России, откуда я знаю, в чем различие. И бывший... а я поняла. Девушка я, девушка. Ну, женщина уже я. А в детстве? А в детстве девочкой была. Точно Да. А вот она качала мышку... А И пошел мужчина. А где мускулы? А мускулы? Я тебя умоляю. Ну ты молодец, ну ты. Д... А Д... я так... Две сосиски у меня. Я Який... Ты где мускулы увидел, ты чё? Я уже давно забыла, когда я в спортзал ходила. Как же ты за таких лет доросла, еще в эту систему влезла, еще и не Под... сползал, ничего Подожди. и не трогал. Подожди, Сейчас будем искать мускулы. Мы Нету. Ну чуть-чуть, ну, ну, ну не. Как у всех. Как у всех. Как у всех кого? Как у всех Так, мы с тобой затронули тему Дан... Бомбаса. Мы эту тему обсудим или ты не хочешь? А мне без разницы. Как захочешь такое да. Еще раз вопрос. Что происходило на Бамбасе 10 лет? Мы, Мы тебя уже выцепили. шахту. <реш> Наталка, я трохи извлекала еще и за заразом сейчас. <реш> Дякую, Квиточка. Шоу в Бамбасе происходило 10 лет? Ты знаешь? Ну, издалека. Чё? Чё? А вас действительно это интересует? Да. Да. Серьезно? Серьезно. И действительно хотите да. об этом узнать? Да. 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 А вы знаете, чтобы для того, чтобы что-то узнать, нужно подойти прям к тому человеку, который был участником этих событий. Об этом вам известно? Не обязательно, сейчас у нас эра интернета. Можно подойти к сказочнику, и он вам все объяснит. Чтобы что-то получить известное и правильное, нужно подойти к участнику тех событий и спросить у него напрямую. Вот вы скажите мне, пожалуйста, что произошло вот на ваших глазах вот сегодня, вчера и вот и все. Больше ничего не надо, только вот это больше ничего не надо. А чтобы что-нибудь наврать, переписать, это можно сказать, можно, можно ко мне подойти, я вам Агонов говорит, тысяча. Или две тысячи. Да, я поняла давно, что вы имеете в виду, что якобы, по вашему мнению, чтобы что-то знать, надо спрашивать у очевидца. Я вам еще раз повторяю, эра интернета. О, дедушка, я поняла, тебя выпустили в чату рулетку погулять, да? Ты гуляешь тут, гуляешься? Нравится тебе? Мне все нравится. Я, я живу, мне нравится. Ну, жизнь, она вообще хорошая штука. Если вы не заметили, вы же живете. Смотри, да, жизнь это хорошая штука. Такой к тебе вопрос. Почему вы мешаете жить украинцам? Почему ваши военные обстреливают ракетами и дронами наши мирные города, мирных людей? Какая цель? Вот сегодня э, в Днепро прилетела люди это ужасно царство небесное ракеты западных производств прилетают в белгород вам это не интересно а ты причину и следствие понимаешь а ракеты они западного производства а аппаратик украинские военные нас там нет. Это не мы. Это, во-первых. Во-вторых, э, э, бавовна, квитны. И я вожаю, что это прекрасно. Как э, там кажуть? Боже. Нет, тебя уже ворот. земля зовет и ждет. Поспеши. А ты Поспешите все еще чат рулетки. Нелли. Дякую, квиточка. Повторю еще раз. Боже, Белгород. И то. До Белгорода все никак не дойдет. Как и не доходит ни до Курска, ни до Ростова, ни до Ейска. Как-то не доходит. Ты танцуешь, да? Дети, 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 понимаешь? Понимаю, почему ваши военные бомбят ракетами и дронами э, мирные украинские города. Зеленского и ты в том числе ответственно. Ты... ты кровь пьешь у украинского народа, ты ракеты отправляешь в свою землю. Хоть и ты... не надо вот это. Ты что несешь? У тебя что? Что э, ты несешь? Что ты несешь? Ты всегда будешь... Понимаешь? И не русская. И русская никогда не будешь. Ты... Я каждую ранку дякую все свету, что я украинка. <coughs> Ферштейн, дедушка. Я не росіянка. І я дякую за це. І дякую Збройним Силам України за те, що я маю змогу прокидатися в Кривому Розі. Не в окупації. Слава ЗСУ. Привіт вам всім і до свидания. Что Ну, давай поговорим. Все вы русским дадите. вы там. А, ты забыл? А? А? Да мне нет, что? Вы забыли. Подожди. Поключай, поключай там кнопочки. Так ты что, кашо со мной прощался? А теперь ты опять говоришь привет? Ты что, забыл? Мы с тобой только что общались. Алло. Все числа сила народная. Россия вперед! Россия всегда побеждала и будет побеждать! Россия всегда побеждала! Вот так вот? Нет, нету? нет! Чего нет? Нет, нет. И где? Мы сейчас придем и найдем свой порядок. Че ты, мозга? О, ты конкретно будешь идти. Ты, Победюн, ты будешь конкретно идти ко мне, да? Иди ко мне, Победюн, иди, я буду тебя ждать. Я тебя лично встречу. Я тебе проведу экскурсию нашими карьерами. Я думаю, тебе понравится ходил, я видел таких уже, которые все сдавали. А украинская – это самое первое. Вопрос такой к тебе. Как ты думаешь, почему российский солдат стал оккупантом? Российский? Да. да. Российский стал освобождантом. <laughs> Нет. Ну, ты ошибаешься. Ваши российские солдаты незаконно пересекли границы Украины в 2014 году. Сначала Крым был, потом Донецкая область, потом Луганская область, потом полномасштабно напали на Украину в 2022 году. Почему? Российский солдат стал оккупантом. Да он не был оккупантом, он был всегда освобождантом. Привет, привет, дед, дед привет тебе я из, из канатопа, от ведьмы. ведьмы. Вечером твоя кукушка на, кукушка на часах, часах считает тебе дни, дни твоей, твоей жизни. Осчитаю. Считай их. Нелли, якую что вы творите, вы наикрасивейшая, я просто, я в шоке, я балдю с нашей сообщества, квиточка, дякую. что ты там, кукушка тебе, сколько на это, на куку? Сколько? Сколько? Ноль. А? Ну, трудно сказать, но все равно пройдет, Россия... Бисмарк сказал, Россия всегда приходит за своим. Это немцев-почитатель Бисмарк сказал, Россия свое не бросает. Она всегда приходит за своим. Где русские, там свои. А Россия всегда приходит за свои. В Украине русские есть. Это своє, все, Росія прийде. Е, ого. Олексій, дякую, Бубочко. Ну, система цензурує оці зірочки, ну там в тебе щось було прекрасне, слово якесь прекрасне, але система, система цен, цензурувала. Дякую. Не було такого. Що? В Україні нема такої сторони, вовсе не Покажи хоть копейку, Украина, покажи. Я тебе могу. Май... Подожди, я тебе могу лучше показать. Я тебе покажу нашу конституцию. Ну, копейки это надо, надо мне вставать и идти в коридор. Смотри, конституция наша. Жопу покажи, ты мне копейку покажи. Не было государства, не было денег. Деньги есть, есть государство. А нет денег, нет государства. Все. Ты что, больной? Смотри, вот, вот, вот три зуб ты видишь, три зуб ты видишь. Дедушка, соберись, три зуб ты видишь. Смотри сюда. Такие три зубы были на монетах. Куда? Такие три зубы были еще на монетах Київських князів. Я не договорила. Я не. я. Вибач. <клес> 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 Думаєте, до Кобзона пішов? Ой, було б прикольно. Бурят, як я рад. Господи, просто, что это таке? Что это таке? Ну, это просто. Кажи деньги, покажи. Ну, мне не вставайте ты, они, ну, не тут. Ну, блин. Я можу знайти, вам показати. Е... Діду, Смерть косою стоїть і шабля над головою. Бійся, <касую>. враже. Ната. Квіточка, дякую. Ти що робиш? Шабельки, вы прям, я, я, я так пишаюся вами и дякую за каждую гривню. Вы прям, вы, вы, ну просто...